Стояла задача Агрессивно вести игру, контролировать мяч, причем больше долю передач делать вперед, обострять игровую ситуацию. Но самое главное, концентрация. К сожалению, общем-то, концентрации было недостаточно для того, чтобы э, управлять, будем говорить, ходом матча. И на 15-60 минуте в опорной зоне мы совершенно потеряли ненужные мячи, создали все проблемы у ворот. Радует только то, что не остановились ребята, пытались до конца доиграть отведенное время игровое, ну и заработали 11 метров, который уверенно реализовал Загарский. Естественно, результатом мы недовольны, но поверьте, только одно, это не праздные слова. Каждый матч это все идет как белку опыта, потому что команда дебютирует в премьер-лиге, и вы знаете, как это непросто. Поэтому в данном случае соперника, естественно, мы поздравляем с победой, мы желаем ей в четверг, в общем-то, добиться того результата, который она хочет в Лиге Европы. Ну, а для нас, будем говорить, знаете, это был тот матч, где мы сравнили себя с очень сильным соперником, с одним из лидеров украинского чемпионата. По игре коротко, я думаю, что понятно, что было тяжело, проведя в среду игру с Динамо Киевом 120 минут, понятно было, что сверху не будет, плюс тяжелое поле. Но, тем не менее, ребята вышли, я считаю, что на глазах все мальчишки растут. Я думаю, очень большой толчок в этом плане дает все равно Лига Европы, групповой этап, играя с такими соперниками. Они прибавляют, они становятся профессионалами, они становятся такими уже где-то появляются, пусть не до конца, так, чтобы... но класс уже есть. То есть... Забили те мячи, которые нам были необходимы с игры, очень хорошие мячи. Могли еще забить, ну, умудрились в конце, это такое это уже, это уже, я это не учитываю. Я думаю, усталость дала о себе знать. Радует, что многие из них прогрессируют. Игра заслуженная по игре, ой, победа заслуженная по игре, поэтому еще раз поздравляю всех болельщиков, фанатов и ребят, и весь клуб с победой.